друзья мои, и всем, кто меня смотрит. Вот вчера поставил 8 ловушек на фазана. Подошел к посадке и услышал шорох. И вот подхожу я. Вот у меня один фазан попался. Вот фазанчик. Такой хорошенький. Живой еще. А вот там вот он, второй фазанчик. Сейчас пойдем посмотрим. Тоже фазанчик попался. Вот стоит. Дальше у нас снега нет. Сегодня у нас 2019 год. Вот смотрите. Еще один фазанюра. Вот. Видите? Вот. И здесь еще один попался. Ну что, сейчас буду отцеплять. Будут попадания. Буду включаться. Кто смотрел, понравился, подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. До свидания всем. Так, ставлю тросик вот тоненький, одиничку. Без приманки, без ничего. Так просто на тропу ставлю. Ну что ж, всем пока.